Всем привет, мои дорогие друзья, и вы на канале Ярослав Шоу. И сейчас мы будем с вами проходить игру сезон охоты. Вот. О, шо? Все много. Это дом шо, что ли? Иди. Давайте около его домика немного. Я хотел сразу пройти эту миссию, я не хотел через шо идти. Это немного страшно. Куда он за тобой бежит? Да за тобой кто-то бежит, охотник, например. Это да. You're mine now. Oh! Night, Goldilocks. Шо за шоу? Шо за шоу? За шо? Зашел. Нажмите левую кнопку. TV. Ну, понял я. Господи, что за нами бежит? Ой, бук. Буга. I'll get you. Давайте у него домик посмотрим. Тутик. В общем, дом какой-то стрёмный. В принципе. Миссия, так миссия. Тимберлайн. That's it, lad. McSquizzy's proud of you. Я знаю, если мы пойдем на Тимберлайн, там стрелка развернется, что Тимберлайн в другой стороне. А если мы пойдем в лес, ничего не будет разворачиваться, потому что, ну, все равно мы в лес попадем. Ну как так? Не спасти друзей. Ну тогда бы так не это. Ладно, ребята, было прохождение сезона охоты. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал Ярослав Шоу, пишите комменты.